Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Какую игру она затеяла? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы пребываете. Знаете, очень четко идет информация, что проигрывается состояние одиночества. Состояние одиночества именно после брака, который был, как вам казалось, по любви. Но знаете, вот вы настолько человек, который поддается управлению, вот по жизни, опять же, немного такое отступление, да, вот как-то очень лояльно, вы всегда вот добропорядочно относитесь к людям, и потому вами легко управлять и манипулировать. И теперь у вас после всех вот этих вот событий, после которых вы остались, ну, в таком состоянии одиночества, это разрыв, развод, да, это понятное дело, вы теперь очень сильно опасаетесь, ну, всяких разных манипуляций, женских манипуляций в том числе. Вы знаете, вы человек такой, ну, я бы сказала, что ну, с кристально чистой вот душой. Как бы это пафосно не звучало, да, но тем не менее, вот есть какая-то вот детская наивность, несмотря на то, что вам уже много лет, что вы взрослый мужчина, состоявшийся. Но тем не менее, вот некоторые ваши помыслы, они настолько вот то ли порядочны, слишком чисты и наивны в каких-то моментах, что порой, я думаю, вы даже сами диву даетесь, либо же ваше окружение. Абсолютно вы ориентированы на серьезные, на такие крепкие отношения. Опять же, это у нас повторяется из расклада в расклад. Я не вижу абсолютно, чтобы вы меняли женщин как перчатки. Ну, вы по-другому воспитаны, вы совершенно другой человек. Но то, что вам одиноко, это да. То, что нет сейчас любимой женщины, это однозначно. Причем, я еще раз повторяю, вы, ну так, опасаетесь, да, еще заводить новые отношения, потому что, ну, есть горький опыт прошлого. Поэтому такой своего рода, ну, барьер, что ли, вы поставили перед собой. Что еще проигрывается в вашей жизни? Вот совершенно, знаете, вот хочется сказать, что жизнь течет, но совершенно как-то нерадостно. Вот нерадостно. Вот опять же, вот переплетается, да, вот с бывшей. Я не хочу возвращаться и, ну, так слишком сильно на ней останавливаться. Но то, что происходит сейчас вот в вашей жизни, ну, либо же последние годы, у всех по-разному это будет проигрываться, смотря когда вы расстались. Ну, знаете, вот этот период, который у вас подзатянулся, период грусти и печали, конечно же, ну, вы обязаны этим вашей бывшей зазнобе, так сказать. У кого-то это состояние даже сейчас вот продолжается, вот, да, по десятке мечей. Это может быть депрессия, это может быть состояние вообще никого ничего не хочу. То есть это и обозленность. Но в то же время, еще раз повторюсь, ну, вы очень такой добродушный человек. Очень добродушный, но вот судьба и ваша, конечно, бывшая женщина, она довольно несправедливо с вами обошлась. А теперь вы пожинаете плоды. Ну, вот эти вот, знаете, вот моменты, когда остается осадок, опасения, страхи, они довольно часто мешают устраивать дальнейшую личную жизнь. Давайте-ка посмотрим, какая женщина пришла к нам на расклад, да? Которая игру затеяла. Что за женщина пришла? А интересно. Смотрите, я почему-то думала, что это бывшая пришла, а это совсем не она. Вот так поворот, вот так интрига. Пришла женщина, которую вы знаете. К нам на расклад, я имею в виду, пришла. Эту женщину вы знаете, либо же вы ей симпатизировали, да, но она из прошлого вашего.
либо у вас с ней был роман. Ну, то есть однозначно какая-то симпатия была. Это может быть блондинка, которая моложе вас. Ну, то есть здесь какие-то романтические порывы однозначно были. Либо же вы зароманились с ней, может быть, левак был одноразовый, да, ну, то есть это были какие-то скоротечные отношения. После того вот как-то вы с ней особо не общаетесь, либо же это очень и очень редкое общение. Человек, вот эта женщина, которая пришла к нам на расклад, женщина очень любящая деньги, женщина очень любящая себя, такая эгоистичного характера. Вот знаете, вот мне хочется сказать, такая эгоистичная красотка. Вот она может даже выглядеть моложе своих лет, несмотря на то, что она и так моложе вас, но она может, ну, совсем, знаете, ну, чуть ли не на 10 лет моложе выглядеть. Она следит за собой, она довольно ухоженная, но она довольно продуманная и корыстная. Вот интересно, да, я прям сама в шоке. Как-то я так настроилась, думаю, ну все, сейчас бывшая появится. Нет, вот так поворот. Будем смотреть, что же это за блондинка пришла к вам, да? Довольно интересная. Смотрите, вы симпатизировали, но перестали вот как-то резко с ней общаться. У каждого это будет по-своему проигрываться, почему вы перестали, да? Это может быть, допустим, вы выбрали все-таки свою женщину, если это какой-то там левак-косяк был. Это может быть... Вот давайте все-таки уточним, почему. Да, вот вы, скорее всего, выбрали серьезные отношения. Вот вы семью выбрали, вы не стали вот слишком, ну как, не захотели загрузнуть в этих вот новых отношениях. Вот так вот, наверное, правильно выразиться. Поэтому вы прекратили с ней общаться. Плюс вы прекрасно знали, что если узнает об этом ваша бывшая жена, то мало не покажет совсем. Но вот появляется на горизонте снова эта зазноба, которая была в вашем прошлом и была вашей симпатией. Для чего она появляется снова? Давайте-ка уточним, что она хочет вообще. Что ей от вас надо? Причем, знаете, у меня такое складывается впечатление, что она издалека, она, может быть, выехала, она живет, может быть, либо, знаете, вот ну, нужно ехать, либо это на другой конец города, может быть, она вообще в другом населенном пункте живет. Ну, то есть она не там, где вы. Она была тоже, это либо же гражданский брак, либо официальный. У нее мужчина был. Но с ним она закончила свои отношения, причем закончила не очень хорошо. Это были и дележки, это были и скандалы, это были, вот, знаете, такие, ну, очень напряженные моменты в ее жизни. Ну, то есть она прошла очень непростой разрыв, я вам скажу. Женщина, вот смотрите, несмотря на то, что вот она вроде бы и короткий период была в вашей жизни, кто-то успел зароманить из вас, кто-то не успел, не дошло, да, вот семью выбрали, опять же. Но женщина вас не забыла. Женщина вам симпатизирует, даже, я бы сказала, вот она влюблена в вас до сих пор. И вот она, знаете, она просто не знает, вот она какой-то период думала, как ей объявиться к вам, что ли. Она вот разрабатывала какие-то планы, да, вот именно каким образом, так, чтобы не спугнуть вас, и в то же время, чтобы снова ваше, ну, не знакомство, а ваши отношения как бы завязались с новой силой. Давайте спросим, а вообще знает она, что вы разошлись или нет? Может быть, потому она и объявилась? Да, она знает, ей кто-то сказал. У вас есть общие знакомые, которые сказали, что вы разошлись, что все, вы одиноки, у вас женщины нет. И вот после того, как она узнала, она решила, ну, взять быка за рога и как-то вот снова вас возвращать. Вот, ну, возвращать, это слово, конечно, не очень подходит.
ну, захомутать, что ли, охмурить вас по новой, поскольку тогда как таковой роман и не получился, но, может быть, там какие-то одноразовые отношения вышли. Но симпатия, повторюсь, была у вас обоюдная. Опять же, но вы как-то вот испугались, то ли это ваша порядочность, и вы выбрали эту женщину. Что она будет делать? Она появится в вашей жизни, она придумает, как появиться. Причем вот до сих пор она еще как-то сомневается, вот именно каким образом ей объявиться. Вот она почему-то мечется, теряется. То ли это страх отказа. Это может быть страх того, что вот вы ее восвояси отправите. Это страх того, что ничего не получится. А как известно, ну, проигрывать никто не любит. А поскольку она, ну, дамочка такая себе на уме, да, продуманная, корыстная, любящая, ну, и денежку, конечно же, да. То есть она опасается отказа. Поэтому вот она взвешивает все за и против. Плюс у нее уже, ну, такое своего рода облегчение наступило, когда она узнала, что все, вы свободны, что вас можно спокойно атаковать, да, вот, ну, такое, как она недавно узнала. Может быть, вы и давно разошлись, но вот она узнала об этом недавно. И опять же, она вас не забывала. И что она будет делать? Вот все-таки, что будет? Потому что в ближайшее время нет, она еще подождет, потому что она сомневается. Она еще не знает, как лучше к вам появиться. Что она будет делать? Она не будет торопиться абсолютно. Это не будут какие-то такие сверхъестественные появления, что ли. Так, как же она проявится? Да, вот она боится очень отказа. Смотрите, это будет какое-то такое появление, ну, как бы невзначай, знаете, как будто случайно на улице столкнулись. Но понятное дело, что это будет подстроенное такое столкновение. Это случайная неслучайность будет. Дама попытается, смотрите, даже у некоторых из вас вот проигрывается, что, может быть, вы как-то рисковато с ней тогда разошлись. И она попытается вот сделать шаги к примирению. Такой тоже вариант может быть. Но опять же, она попытается очень так осторожно, очень деликатно, да, сначала вот как бы по-дружески с вами общаться, потом сближаться постепенно и постепенно. Причем у вас с ней могут проигрываться даже судьбоносные такие любовные отношения. У вас любовь с ней падает реально. Вот она все-таки сможет, я думаю, охмурить вас. Она сможет, ну, настолько вот как-то умело, продуманно к вам появиться. Вот она все-таки, посмотрите, у вас, даже не хочу дальше смотреть. В принципе, карта довольно неплохая падает. И туз кубков, да, и карта влюбленных. Она настолько вот тонко, умело обставит вот вашу встречу. Она настолько умело будет с вами сближаться. Это не будет какая-то встреча и вот в наглую, да, вот давай посидим, да, приходи ко мне в гости. Нет, это абсолютно будет по чуть-чуть, знаете, вот шаг за шагом. Обычно женщины, которые мудрые, я даже не говорю умные, а вот именно мудрые женщины, они ведь мужчин будут охмурять очень и очень осторожно. Да, это есть сейчас наглые девочки, которые, ну, они скорее девочки-однодневочки. Такие, да, такие в наглую они будут. И пошли ко мне там и в гости, и посидим, и потусим, и так далее. Вот такого плана женщины, которые влюблены, которые настроены на серьезные отношения, которые чего-то серьезного хотят от этой жизни, да, естественно, они не будут так в наглую лезть. То есть у вас будет роман, да, который может реально завершиться и браком, причем это судьбоносные отношения будут. У нас выпало колесо фортуны, туз кубков. Это замечательная карта, вот именно касательно влюбленных отношений, да, именно касательно любви. То есть это такая вот романтическая ваша какая-то история вот из прошлого. Она вот реально может перейти в большие чистые такие отношения, причем судьбоносные. Вот знаете, вот по колесу фортуны все-таки это означает, что так суждено было быть.
Что вот даже если когда-то вы разошлись с этой женщиной, пусть она там была, может быть, несколько раз в вашей жизни, несколько свиданий, может быть, было, либо же вы просто и симпатизировали, даже до интима, может быть, и не дошло. Но тем не менее, по судьбе так было суждено, что вы снова должны пересечься. И понимаете, это даже не игра. Это не, ну как, игра, не игра, вот у нас, поскольку расклад, какую игру она затеяла, но это такая игра, ну я не знаю даже вот каким словом ее назвать, игра по захвату, наверное, вот так вот по вашему захвату. Вот она настолько это все так тонко обставит, что это будет, знаете, очень реально, очень умелая игра, виртуозная игра. Хотя вот все-таки сюда не подходит слово игра, да? Ну, поскольку у нас уже расклад так называется, то, знаете, вот эта игра, она пойдет вам в плюс. Игра, это не значит, что она будет притворяться там с вами, да, что она будет врать. Нет, она просто настолько тонко, виртуозно вас в свои сети любовные заманит, просто потому что она вам симпатизирует. Поэтому эта игра будет только на плюс. И она затеяла эту игру, но вам эта игра будет в плюс. Вы оба будете и переполнены любовью, да, как в этом, в кубке, там, да, вот чувства, эмоции переполняют, да, вот вода через край льется. Точно так вы будете эмоциями переполнены. Поэтому абсолютно не стоит бояться таких вот игр. Такие игры с женщинами, наоборот, они идут в плюс, они идут для того, чтобы, знаете, вот, наверное, все-таки свыше видят что-то и знают больше нас. И это 100% они знают. Поэтому вот так посылают нам таких людей в нужное время, в нужном месте, да, вот мы это принимаем за какую-то игру, уловки, может быть, манипуляции, а на самом деле, ну так суждено быть, у нас колесо фортуны. Просто через эту женщину, да, вы получите ту самую любовь с помощью такой, ну, легкой, ненавязчивой игры по захвату вас. Вы получите свое счастье в личной жизни. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. И всем пока!